Коррупционных преступлений в органах госвласти выявлено достаточно много. Но у этой медали есть две стороны, отметили на заседании, в котором традиционно участвуют представители прокуратуры, правоохранительных и силовых структур. Плюс в том, что этот факт подтверждает, выстраиваемая в крае система борьбы с коррупцией начинает эффективно работать. Сегодня действует порядка 200 антикоррупционных нормативно-правовых актов. Больше 50% выявлено этих фактов именно внутренними нашими службами. То есть мы создали такую систему, что она сама себя контролирует и достаточно адекватно. То есть у нас нет сегодня вопроса чести мундира, у нас нет сегодня вопроса в том, что каждый должен защищать того, кто рядом есть. Если кто-то превысил полномочия, если кто-то прикоснулся к бюджетным деньгам он должен, независимо от своего государственного социального положения, быть в установленном порядке предан закону и суду. Мы в данном случае нарушаем нашу мудрость, выносим ссор из СБ, потому что считаем, что именно таким способом можно навести порядок. Геннадий Чупин выразил надежду, что плотная антикоррупционная работа даст свои плоды. И со временем преступлений такого рода будет выявляться все меньше. На заседании также говорили о том, что особенно важно установить четкий контроль в таких подверженных коррупции сферах, как госзакупки, государственные услуги, распределение бюджетных средств и субсидий, разработка и принятие решений по целевым программам, предусматривающих выделение бюджетных средств. Катерина Гудкова, Виталий Литвинцев. Время новостей.